Друзья, приветствую вас на канале по вязанию. Зовут меня Лара, и в этом видео я хотела бы вам рассказать, возможно, вы уже знаете о таком вязании, как укороченные ряды. Посмотрите, я вот начинаю вязать джемпер, и посмотрите, как аккуратно выглядят укороченные ряды. Совершенно нет никаких дырочек. Эта пряжа у меня полухлопок. Как вы знаете, на полухлопке видны все недочеты. Но посмотрите, в этом укороченном вязании поворотными рядами, посмотрите, как все очень аккуратно выглядит. Нет никаких дырочек. Все очень ровненько, аккуратно. Как это все выглядит симпатично. Это укороченные ряды по немецкому методу вязания. На что необходимо обратить внимание, если вы будете вязать укороченные ряды, и чтобы также получилось красиво, как и у меня. Во-первых, как вы знаете, укороченные ряды вяжутся поворотными рядами. Какой-то участок, если вы вяжете круговое вязание, какой-то участок выделяется и вяжутся поворотные ряды. Основной момент, на что я хочу обратить ваше внимание, что все петли провязываем мы классическим способом. И давайте разберем на примере, как же вяжутся эти поворотные ряды. Вот у меня небольшой образец. И я буду сейчас начинать вязать, и это у меня такие точки разворота будут. И как я буду вязать? Провяжу вот это вот полностью, довяжу до этой точки, это будет моя первая точка разворота. Затем это будет вторая точка разворота. Дальше я буду вязать сюда, это будет третья точка разворота. И возвращаться, это будет четвертая точка разворота. Давайте посмотрим, как провязываются эти петли. Я специально взяла такую пряжу, более толстую, и толстые спицы, чтобы вам было все видно наглядно. Итак, я провязываю все петли классическими, лицевыми, классическими изнаночными. Сейчас у меня лицевой ряд, и я провязываю до этого маркера все петли лицевыми. Так, а эти маркеры, первые два маркера, я просто переснимаю. Итак, я довязываю до маркера. Просто довязываю до этой первой точки разворота. Так. Снимаю маркер. Поворачиваю вязание. И первое, что необходимо сделать, это провязанную петельку со спицы левой перенести на правую спицу. Нить перед нами, и я ее вот так вот назад разворачиваю и затягиваю хорошо петлю. И моя петля получается перекручивается, и на спице у меня получаются две ножки от этой петли. Вот, видите? Давайте еще раз. Вот моя петля, и я как бы получается провязанную петлю вот так вот затягиваю, что у меня на спице вытягивается петля предыдущего ряда и ее две ножки. Вот. И дальше начинаю вязать классическими изнаночными до маркера. Так, маркер мы снимаем, разворачиваемся. Наша рабочая нить перед нами. Мы петлю переснимаем с левой спицы на правую.
И делаем то же самое движение, как и в предыдущий раз. Мы перекидываем назад нашу рабочую нить и затягиваем нашу петлю так, что петля предыдущего ряда перекручивается. Перед нами, видите, как бы две ножки этой перекрученной петли. И продолжаем вязать до следующей точки разворота. Но мы будем вязать, и мы встретим вот эту нашу двойную петлю. Вот она. Она отличается от всех петель. Вы ее заметите. Провязываем до этих двух петелек. А потом следующая точка разворота у нас будет вот эта, где маркер. Так, и вот уже, видите, вот эти наши две ножки. Так, вот одна петля, сейчас мы ее провязываем, вот ее видно, одна петля. И вот наши эти две ножки. Мы провязываем их за две стенки. Мы вставляем спицу таким образом, чтобы мы захватили вот эти вот две дужки. Вот, посмотрите. Обязательно надо так войти в эту петлю, вот так вот, чтобы захватить эти две дужки и провязать. Если вы захватите одну дужку, то у вас петля может спуститься вниз. Так, и вот мы провязали, посмотрите, как это аккуратно выглядит. И продолжаем вязать до маркера. Снимаем маркер. Это наша следующая точка разворота. Разворачиваем вязание. Нить перед работой. Перекидываем петлю с левой спицы на правую. И затягиваем петлю так, как бы забросом нити назад. И у нас наша петля перекручивается. И петля предыдущего ряда вот затягивается за две дужки. И продолжаем вязать. Сейчас мы с вами дойдем до двойной петли, которую мы с вами в предыдущем ряду разворачивали на изнаночной стороне. Она отличается от всех, видите, вот она отличается от всех петель. Так, и вот наша петля разворота. И точно так же, как и при лицевом вязании, при изнаночном я должна проткнуть эту петлю так, чтобы зайти за эти две дужки. Вот, внимательно смотрите, чтобы подхватить очень хорошо и провязать изнаночную классическим способом. И вяжу дальше до точки разворота. Вот моя очередная точка разворота. Я снимаю маркер, разворачиваюсь. И аналогично все движения у нас одинаковые. Что при лицевой стороне, что при изнаночной. Мы производим те одинаковые все движения. То есть рабочая нить у нас перед нами. Перекидываем последнюю провязанную петлю с левой спицы на правую. И рабочую нить затягиваем назад так. Мы ее так хорошо затягиваем. Посмотрите, вот видите, и наша петля перекручивается, затягивается и поднимается петля предыдущего ряда и превращается вот в эти две ножки. И мы продолжаем вязать. Так, и нашу двойную петлю мы провязываем за две ножки.
Сейчас еще раз мы посмотрим. Так, и вот мы дошли до этой петли. Нам ее хорошо видно. Вот она. И сейчас вот так вот за две ножки, вот так вот подхватывая, видите? Вот так вот и провязываем лицевую. И получается очень аккуратно. И теперь мы довязываем до конца. И вот наши точки разворота. Все очень аккуратно выглядит. Так, и с изнаночной стороны мы провязываем также до конца. При этом вот эту изнаночную петлю надо подхватить за две ножки. Давайте провяжем, чтобы уже окончательно посмотреть, как будет получаться. Итак, я довязываю до этой петли разворота. Вот она как выглядит. И ее необходимо так проткнуть вот за эти две ножки и провязать классической изнаночной петлей. И довязываем до конца. И посмотрите, как на полушерсти это аккуратно, вообще незаметно выглядит. Эти все наши петельки разворота. Вот. При этом наше вязание вот удлиняется. Вот так вот аккуратно, очень красиво выглядит. Спасибо вам за внимание. Всего доброго. До новых встреч. Пока-пока.